Боже, снова запись оборвала. А, ладно. Начнем тогда с этого момента. В общем, запись оборвалась, я строил динозавра и уже вот такое что-то построил из прошлой стадии. Простите за такой гигантский обрывок во времени, где-то минут 7. Господи, запись. Ладно, сейчас попробуем не косячить с записью. Все. Теперь я серьезен. Какие динозавры? Какие просто так поставлю. Так, значит, плевок у него есть. Да, с разбега есть. Если ему жопа не нужна, он охотник. Бег, навряд ли он ему нужен. Хотя, коль ДНК есть, можно бег поставить. Вот так, прям в плевок. Поставлю бег. Яд. Ставлю ему яд. А яд это плевок. Да. Так. Ну, значит, получается, у меня еще ДНК, кстати, немало, так. Ну, ладно, я закончил. Так, я тут со своей собакой собаку себе пригласил. Опа. Ася, тихо, Ася. Ася, успокойся. Тихо, Ася, осторожно. Все, Ася, не кусайся, окей? А я, боль, ладно. Пусть она валяется там. Мне кажется, спать хочет. Начинается новый день и новая жизнь для вашего существа. Сделайте глубокий вдох, окиньте взглядом новый мир и отправляйтесь исследовать сушу. Да здравствует эволюция. Развитие нет. Хотя ладно, не буду это читать, не нафиг время тратить. Надо, да, я знаю. Где-то овощи, давайте их пощадим. Че уж издеваться. Если над ними жизнь уже поиздевалась. Да, я понял, я знаю. Пощадим этих овощей. Это вождь, я так понял. Угу. Давай. Ася прям не лазит. Ася, успокойся, пожалуйста. Ася. Все, Ася, все. Не надо. Так, ладно. Не первый, с кем я сдружился, а может и последний. Дай, Ася. Асика. Тихо, все. Хватит мне лизать. Технические неполадки. Вы... Так. Надо ее быть дружелюбным. Ася. Это я сразу на вождя нападаю. Так что не надо на меня ничего гнать. Ну, вообще у него 13 хп, у меня 10 было. Почему он меня не побеждает? О, у меня же руки появились. 81 ДНК уже. Где я столько нахватался? Я же крылья могу там купить. Так. Плевок, удар с разбега. Опасный парень. Пик. Так для прикола. Можно его плевком. У меня хп нормально еще, но так для прикола. Лол. Просто лег. Устал. Дрался и что-то плюнул. Ладно.
Так, вот, ты, чувак, да, ты, дышь. Они станется после удара с разбега. Вот чё, это, чё они мне мало хп так сносят. У них стан налаживается. Так, да, я стал больше, у меня появились мозги, я знаю. Опа, какие обезьяны грозные сзади, я надеюсь, курсор видно. И, короче, там сзади фиолетовые обезьяны просто. Капец. Все, я их боюсь. Сколько у них хоть хп? Да, Ася, что ты там делаешь? Так. Ух, нифига себе. Это вожак. Ну, в принципе, столько же, сколько и у меня. Только они настроены недружелюбно, эти обезьяны. Сейчас я домой, значит, пойду, у меня 115 ДНК. Прокачаюсь. Так. Вот. Всегда пропускаю кат-сцену. Абсолютно всегда пропускаю эту кат-сцену. Так, ну-ка, Ася, ну-ка, успокойся-ка. Опа. Ася! Блин, все, я решил проблему. Ай, удобно. Сейчас, кстати. Все. Паузу поставил просто. Так, ладно. Лоскутник у меня новые кисти, значит. Но они в нем как-то бечевско выглядят. Поэтому нужно вот здесь ему как бы как грудь сделать. Потолще немножко. Вот так вот сюда вот эти, типа он качок на кач. Так, вот это вот убрать и поставить вот это противомах нафиг. Видите? Окей, как бы. Ну почему они как бы. Они так не направляются, это немножко, как бы сказать. Вон увидел круг. Вот так. И, значит, вот так, все. Думаю, так нормально. А теперь можно в челюстях посмотреть. Если что-нибудь посильнее. Вот этот укус 2. Правда, выглядит так же выглядит. Тоже укус 2 и тоже укус 2. А это стоит. Ну ладно, поставлю. Вот это. Редко похлебываю чаек. Значит. Что всего красим. Вот все нормально, значит. Шельбер, блин. Давай. Я думал, я планету назвал Шельбер, а не свое существо. Ну нет, все. Так. Вожака нужно найти. Всегда вожаков беру в стаю, потому что у них много хп. Ну ладно, вот. Ты, чувак. Стой. Да, я знаю, ты что попадешь все. Ася, ты меня кусала, не вой там. Ася, ну прости, не могу я тебя... Ой, это же мое существо, человек. Человекоподобная фигня, так сказать. Ася, успокойся. Так, ну и что мы будем с вами делать? Вы их бичи. Ну ладно, мы в принципе по всему одинаковые. Кроме хп. Ася! Даже тут меня достает, У тебя сейчас. Успокойся, Ася. Так, это... Ну ладно, статистика одинаковая, хп у них меньше, не буду кричать на маленьких. Сейчас просто споюсь с ними и все. Здорово.
Что? Или это ноги дают? Это руки дают скорость, или это все-таки ноги? Ну ладно, это вроде бы из дополнения ужасное и милое, насколько я понимаю. Руки булы. И что еще мне дали? Ну давайте, что мне еще дали? Второй-то фрагмент. О, полет 3, вот это люто. Что я только что сделал? Что посмотреть, какие у тебя статистики? Ну ты вообще овощ, ну. Грех не напасть. Ну как бы грех напасть, ну ладно. Просто... Просто не хочу быть особо дружелюбным. Хочу, чтобы меня все боялись так. Ой, он там уже сам со всеми справится. Блин, ты можешь его укусить или тот сам должен справляться? Ты их жри хотя бы, у тебя лову хп. Жрать будешь? Ну, а я пожру, пожалуй. И зря ты не хаваешь, чувак. Там что? Блин, там, по-моему, обезьяны, да? Или не там? Не тут какие-то овощи. Просто обезьяны рядом с ними гуляли. Так, и... О, вы серьезный парень. Сразу туда пойду на ВЖК. А второй мне еще подтакивает. Ну, я его не заставляю, не серьезно. Я его заставляю, я его не заставляю. О, нифига себе, мне челюсть какую дали. Тудуф. Я видишь. Ну, второй сейчас тоже будет поддакивать ему, так сказать. Ну, чувак, пока ты не попал под горячую руку, отстань, а. Ну все. Глаз в глаз. О, не, на маленького не буду. Пусть его заберут небеса. Лучше на большого кого-нибудь нападу. Ведь есть еще большие? Да, вот. Даже вожак. Видишь, маленький, это где тебя сейчас заберут небеса. Ух ты ж, блин, мой хп. Ладно. Вроде бы поправился. КФП у меня уже лучше. Вот там уже кто? Там кто? А тут... Ух ты ж, блин, эти посерьезнее походу. И у вас... Ух ты ж, блин, с какого у вас общения. Ну, я постараюсь, давай. Что ты мне предложишь? Пение. Окей, с пением у меня вроде нормально. Что было? Что тебе не так просто запеть-то, дружище? Да мне немножко не хотел, иди в жопу. Вот. Даже качество легко запеть было. Не знаю почему. Да ну вас. ВЖК же как-то вообще быстро запел. Ну, детеныш хотя бы. Нет. Это капец уже вроде, да? Ладно. Ладно, ну, с вами был Вадим Семенов, и на этой прекрасной, я надеюсь, ноте мы закончим эту серию спорта.